Привет, подписчики! Мы сегодня с Лехой приехали на зимнюю рыбалку. Леха, ты не замерз? Есть поклевки. Как успехи? Я вот, чтобы погреться, решил немного побурить. Подписчики, нашел наконец-таки лунку с окунем, смотрите какой. Рыбалка это, конечно, хорошо, но и пора перекусить. Леха, иди обедать! Леха, есть! Это трофей! Ну что, подписчики, трофейная рыба поймана, и это заслуживает лайка. Всем пока!